TND, Switzer Entertainment, Мы рады приветствовать в нашем городе Илану и... Ее зовут Талия. Это ее имя. А теперь, класс, все вместе пожелаем доброго утра, мисс Талии. Вы готовы? Доброе утро, Талия. Очень хорошо. Ты любимица учительницы. Она просто задира. Сначала может быть трудно, но я думаю, после встречи с кое-кем твое настроение улучшится. Из ратуши украли вазу, принадлежавшую династии Мин. Я спрятал ее в том же месте. Не волнуйся. На следующей неделе. Ваза у тебя в руках. На следующей неделе. Линдси Бленчард, Дженнифер Тейлор и Джоуи Лоренс. Ладно, кто выключил свет? Арло озвучивает Дрейк Белл. Отлично. Кажется, здесь грабитель. В доме? Эй, уйди. Арло, говорящий поросенок. Нокаут. Я же говорила.